Так, маленький обзор по поводу щеток электродвигателей стиральных машин, какие бывают разновидности. То есть у нас можно встретить очень редко вот такие щетки. Есть вот такие щетки. Это стиральные машины Zanussi, это Ордо. То есть вот на Zanussi вот такой, они раньше вообще стоили не меньше, чем 600 гривен. Сейчас, слава богу, появились за 300 гривен эти щетки. Но это все равно дорого. Поэтому для этого есть всегда вот такая вот щеточка. Обрезанная уже на сантиметр. И уже сразу с припойчиком идет. Залужена. Есть стиральные машины Bosch. Они идут вот такие. То есть вынимаются, можно даже не снимая двигатель, вынимаешь щетки, вставляешь и полетели. Следующий момент, что касательно стандартных щеток, в основном где LG, Samsung и все остальное. То есть самая часто встречаемая щетка это вот такая вот. С двумя ножками по центру, с тоненькими. И иногда еще бывает вот такая, с двумя толстыми ножками, но по бокам. Есть еще наподобие таких щеток, только там ушки в другую сторону. Ну, в общем, это очень редкость. То есть основных два вида, которые встретить можно, это вот эти. То есть в комплекте должно быть 4 вида щеток. Это стиральная машина Bosch. Щетки, которые можно будет припаять на любую, если встретишь прямо дома у людей. Там, ну, как бы это, чтобы не ездить по несколько раз. То есть вот такая заготовка. Она идет 13,5 миллиметров. Есть 12,5. Ну, в основном эти, если что, это всегда можно подпилить. Ну и эти стандартные. Вот они у нас не притертые. Дальше покажу, как притирать.